привет! С вами опять Вася Пупкин. Сегодня я вам расскажу про такую зажигалку Zippo. Эта зажигалка очень хорошая, я ей очень доволен. Несмотря на то, сколько она у меня уже служит, она все же остается в хорошей форме. Она у меня и падала, была во всех погодных условиях. Работает зажигалка так. Нету пламени, потому что я ее еще не заправил. Заправлять ее надо так. Снимаем корпус, и у нас появляется вот такая прослойка. Мы должны снять эту прослойку и заполнить эту емкость бензином. Затем закрываем прослойкой и одеваем корпус. Чтобы поменять кремень, мы должны выкрутить вот этот болтик и вытянуть старый кремень и вставить новый. Перейдем к изначальному виду зажигалки. Мы опять вставляем корпус, закрываем. На крышечке написано "In good we thirst". Тут на этой гравировке изображен Абрахам Линкольн. Вообще зажигалка очень хорошая. Я ей очень доволен. Работает очень хорошо. Единственное, что если она у вас долго где-то лежит, ее надо разработать. Всем пока, спасибо за просмотр, ставим лайк, кому понравилось, и пишем в комментариях, что еще выложить. Пока.